السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. इन आयत का तर्जुमा ये है कि हम Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит: и мы, несомненно, испытаем вас чем-то из страха, и голода, и потери имущества, и жизни, и плодов, и сообщи радостную весть терпеливым, тем, которые, когда постигает их какое-либо несчастье, говорят: воистину Аллаху мы принадлежим, и воистину к Нему мы возвращающиеся. Аль-Бакара, аяты 156-157. В этих аятах рассказано о тех достоинствах верующих, которые они проявляют во время затруднений и бедствий, или в случае какого-либо рода потери. То есть Всевышний Аллах словно говорит, что истинно верующих можно узнать, когда они проявляют эти качества. Верующие иногда терпят личные убытки, и иногда они терпят общие убытки всей общины. Но истинно верующий успешно выходит и должен выходить из любого трудного положения, снискав благоволение Всевышнего Аллаха, какого бы рода потери это ни было. Хазрат Обетованный Мессия мир ему дал очень подробное разъяснение этой темы в различных своих писаниях и высказываниях, и они разъяснили эту тему под разными углами зрения. Сейчас я представлю вашему вниманию несколько цитат Хазрата Обетованного Мессии мир ему на эту тему. Разъясняя эти аяты в одном месте, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: не следует считать несчастье чем-то дурным, потому что тот, кто считает несчастье чем-то плохим, не бывает верующим. Всевышний Аллах изрекает: и мы, несомненно, испытаем вас чем-то из страха, и голода, и потери имущества, и жизни, и плодов, и сообщи радостную весть терпеливым,
тем, которые, когда постигает их какое-либо несчастье, говорят: «Воистину Аллаху мы принадлежим, и воистину к Нему мы возвращающиеся». Когда такое несчастье постигает пророков, то оно дает им радостную весть о будущих наградах. И когда такое же самое несчастье постигает порочных людей, то оно их уничтожает. То есть во время несчастья надо произнести «Инна лиляхи ва инна иляйхи роджун». То есть во время затруднений надо просить у Всевышнего Бога Его благоволения. Жизнь верующего состоит из двух частей. За то благое дело, которое совершает верующий, ему назначена награда. Но терпение является такой вещью, воздаяние за которое безграничный и неисчислимый. Хазур поясняет, то есть за благое дело есть воздаяние, а терпение является таким делом, за которое дается очень много наград. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: Всевышний Бог говорит, что эти люди и являются терпеливыми. И это и есть те люди, которые познали Бога. Всевышний Бог делит жизнь тех людей, которые узнали суть терпения, на две части. Во-первых, когда они молятся, Всевышний Аллах принимает их молитвы, как Он изрекает об этом: «Призывайте меня, я отвечу вам». Я отвечаю мольбе взывающего, когда он взывает ко мне. Во-вторых, иногда Всевышний Аллах не принимает мольбу верующего по причине своей особой мудрости и того, что он видит для него более разумное решение. И в такое время верующий ради снискания довольства Аллаха полностью соглашается с этим. Чтобы объяснить отношения между Аллахом и верующим, понизим их до уровня человеческих отношений. Всевышний Аллах относится к верующему как к другу, то есть отношения между ними похожи на отношения между двумя друзьями. Один из них иногда соглашается с другим, а иногда он убеждает его согласиться с ним. Пример этого отношения Всевышнего Аллаха к верующему можно увидеть, когда он иногда принимает молитву верующего. Он описывает это следующими словами: «Призывайте меня, я отвечу вам». А иногда он заставляет верующего согласиться с ним, как он изрекает об этом: «И мы, несомненно, испытываем вас чем-то из страха». Понимание того, что не следует склоняться только в одну сторону, является верностью. Во время несчастья верующий не должен быть печальным, ибо он не бывает выше пророка. Факт состоит в том, что во время несчастья продолжает бить источник Божьей любви. Не постигает верующего никакое несчастье, из-за которого он не испытывал бы тысячи видов наслаждений. Людей, любимых Всевышним Богом, несчастье не постигает за их грехи. Талант верующего раскрывается во время несчастья. Так что посмотрите, каким образом была проявлена нравственность святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, когда ему причиняли боль и в то время, когда Всевышний Аллах оказывал ему помощь. Если бы благородного посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не постигли несчастья, то могли бы мы сейчас рассказывать о его нравственности. Да, нет никакого сомнения в том, что другие люди считают те несчастья, которые постигли верующего, несчастьями. Но верующий не считает их несчастьями. Очень необходимым является то, чтобы человек был стоек в своем искреннем покаянии. И чтобы он был убежден, что из-за покаяния ему даруется новая жизнь. И если он хочет получить плоды покаяния, то он должен завершить свое покаяние практическими делами. Но посмотрите, когда садовник сажает какой-то саженец, то он поливает его водой.
И этим он завершает процесс посадки саженца. Также и вера является саженцем, полив которого водой осуществляется посредством практических дел. Поэтому для того, чтобы вера стала совершенной, крайне необходимы практические дела. Если вместе с верой не будет дел, то саженцы засохнут и станут приносящими разочарование и убыток. А затем Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрекает: «Будучи верующими, не считайте испытания чем-то плохим, только тот, кто не является совершенным верующим, будет считать его плохим». Священный Коран изрекает: «И мы, несомненно, испытаем вас чем-то из страха, и голода, и потери имущества, и жизни, и плодов, и сообщи радостную весть терпеливым. Тем, которые, когда постигнет их какое-либо несчастье, говорят: воистину Аллаху мы принадлежим, и воистину к Нему мы возвращающиеся». Всевышний Бог изрекает: «Мы иногда будем испытывать потери имущества, или жизни, или детей, или невы и тому подобных вещей. Но те люди, которые в такие времена проявляют терпение и остаются благодарными Богу, то таким людям сообщите благую весть о том, что для них милости Всевышнего Аллаха будут открыты, и на них будут ниспосланы благословения Бога. А не те, кто в такие времена говорят: «Инна лилляхи, ва инна иляхи роджиун». То есть мы и все вещи, связанные с нами, все это только от Бога. И затем, в конце концов, их возвращение к Богу. И никакого рода потери не печалит их сердца. И это те люди, которые пребывают в благоволении Божьем. Такие люди бывают терпеливыми, и для терпеливых Всевышний Бог предназначил настолько неисчислимые награды. А затем Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрекает: некоторые люди обвиняют Всевышнего Аллаха в том, что Он не принимает их мольбы, или они порицают святых людей, что такая-то их мольба не была принята. На самом деле, такие люди совсем не знакомы с Божьим законом. Тот человек, который имел бы такое дело с Богом, прекрасно знал бы этот закон. Всевышний Аллах представил два примера того, как Он соглашается с человеком, и того, как иногда Он заставляет человека слушаться Его. Признавать их и является верой. Не будьте теми, кто склоняется только в одну сторону. Да не случится так, чтобы вы, противодействуя Богу, старались стать одним из тех, кто нарушает закон, установленный Богом. У человека есть только два пути, чтобы развиваться. Во-первых, человеку следует выполнять повеления шариата, закона Божьего, то есть вместе с условиями шариата соблюдать молитву, пост, закат, хадж и другие вещи, которые он сам выполняет согласно повелению Бога. Но поскольку эти дела находятся в руках человека, то иногда в их выполнении он проявляет лень и промедление, а иногда он создает в их выполнении какое-то облегчение и удобство для себя. Поэтому вторым путем является тот, который приходит к человеку прямо от Бога, и только этот путь является причиной настоящего развития человека. Потому что в выполнении обязанностей шариата человек находит для себя какой-то путь избавления или облегчения и удобства. Посмотрите, например, если кому-то дать кнут и сказать ему, чтобы он стал бить им свое тело, то, как правило, в конце концов, в его сердце появится любовь к своему телу. Есть ли кто-нибудь, кто по своей воле хочет подвергать себя мучениям? Поэтому Всевышний Аллах с целью совершенствования человека назначил еще один путь. И Он изрекает: «И мы, несомненно, испытаем вас чем-то из страха, и голода, и потери имущества, и жизни, и плодов, и сообщи радостную весть терпеливым». Тем, которые, когда постигает их какое-либо несчастье, говорят: «Воистину Аллаху мы принадлежим, и воистину к Нему мы возвращающиеся». То есть, мы будем испытывать вас, иногда ниспослая небольшой страх, иногда голодом, иногда имуществом и жизнью, и иногда потерей плодов. Но тем, кто проявляет терпение во время таких несчастий и затруднений, бедности и голода, говорят: «Инна лилляхи ва инна иляхи роджиун», сообщите благую весть о том, что для них предназначены очень большие воздаяния,
то есть милости Бога и Его особые награды. Посмотрите, с каким большим трудом и самопожертвованием земледелец вспахивает землю и готовит ее к посеву, и затем сеет в нее семена. И он переносит также трудности полива, и когда, в конце концов, после разного рода затруднений, приложения труда и оберегания всходят посевы, то иногда по причине самых глубоких тонкостей и мудрости Бога на них не сходит град или посевы уничтожает в результате засухи. Одним словом, это является одним из примеров тех затруднений, которые называются затруднениями по решению и предопределению Бога. При этом мусульманам дано такое чистое учение, которое является истинным примером и уроком довольства решением Бога. И это дано только мусульманам. Так что мы всегда должны заботиться о том, чтобы никогда в нашем сердце не появилась мысль, почему Бог подвергает нас большим потерям и испытаниям. И еще, мы никогда не должны беспокоиться, если какой-то противник издевается над нами или говорит, если Аллах с вами, то почему вы понесли такой убыток? Сейчас я объясню эти важные моменты, о которых рассказано в этих изречениях Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Например, он сказал: «Всегда помните, что когда пророки и любимые Аллахом люди подвергаются несчастьям и затруднениям, и также им подвергаются общины пророков, которые следуют их верным учениям, то Всевышний Аллах не желает наказать их или подвергнуть их несчастьям. Более того, этим Он сообщает им благую весть о больших наградах». То есть, когда пророки и их общины подвергаются затруднениям, то этим они получают благую весть о будущих наградах. Но когда этим затруднениям подвергаются их противники и дурные люди, то они приносят им уничтожение. И также он сказал, что те, кто проявляет терпение при затруднениях, становятся наследниками неисчислимых наград Всевышнего Аллаха. А значит, верующему очень важно понять смысл проявления терпения. Это не означает, что человек совсем не должен печалиться, но это означает, что человек не должен позволить потерям и несчастьям полностью овладеть им, чтобы он полностью отчаялся и даже обезумел от этого и перестал использовать свои силы и способности на практике. Да, можно до какой-то степени печалиться в случае какой-то потери, но вместе с этим необходимо, чтобы человек с твердой решимостью начал двигаться к следующим этапам развития и приложил усилия для этого, совершая практические действия. Затем следует также помнить, что только терпеливому человеку известна суть мольбы. Иногда Всевышний Аллах принимает мольбу сразу, а иногда Он по какой-то своей глубокой мудрости не принимает мольбу, но обязанность верующего состоит в том, что он при любых обстоятельствах должен довольствоваться решением Всевышнего Бога. И он не должен сетовать из-за какого-то дела Аллаха, и это является истинным проявлением терпения. И когда есть такого рода терпение, тогда Всевышний Аллах наделяет своих слуг и дарует им многочисленные награды. Хазрат Обетованный Мессия мир ему также изрек, что истинные слуги Всевышнего Аллаха даже во время затруднений испытывают наслаждение, потому что им бывает видно, что вслед за этими трудностями придут неисчислимые награды и милости Всевышнего Аллаха. Он также сказал, что верующий не подвергается несчастьям и затруднениям по причине каких-то грехов. Более того, это бывает испытанием от Всевышнего Аллаха, чтобы мир тоже понял, что слуги Всевышнего Бога в любой ситуации бывают довольны решением Аллаха. Он также сказал, что для Всевышнего Аллаха святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, был самым любимым человеком в мире. Но, несмотря на это, его постигли неисчислимые беды и страдания. Более того, он был подвергнут страданиям личного рода и как лидер общины. Никого другого не постигло так много несчастий, как святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Но такого примера терпения и довольства решением Бога, какой Он явил при каждом несчастье, мы не видим нигде в мире.
И эта высочайшая нравственность является прекрасным примером для всех мусульман. Хазрат, обетованный Мессия, мир ему, обратив наше внимание к истинному покаянию, сказал, что оно тоже является необходимым для вас, чтобы вы успешно прошли через испытания. Так что обязанностью верующего заключается в том, чтобы он вместе с практическими делами всегда обращал внимание к покаянию. То есть при каждом затруднении и испытании он должен, поклоняясь Всевышнему Аллаху, признавать свои слабости, и затем, посредством благих дел, он продолжал исправлять себя. Хазрат, обетованный Мессия, мир ему, сказал, что подобно тому, как садовник, посадив саженец, поливает его водой и заботится о нем, также и верующие тоже должны поливать водой благих дел саженец своей веры. И это является причиной успеха верующего. Он также сказал, что не следует волноваться из-за слов разных людей. Люди многое говорят. Они даже обвиняют святых людей в том, что такая-то их молитва не была принята. И такие обвиняющие на самом деле не знают закона Аллаха. В то время как настоящий верующий знает, что иногда Всевышний Аллах соглашается с нами, а иногда заставляет нас согласиться с Ним. В этом и состоит закон Бога. И Хазрат, обетованный Мессия, мир ему, назидал нас, чтобы мы не стали из числа тех, кто нарушает закон Бога. Когда здесь, на территории мечети Байтуль-Футух, произошел пожар, то один мусульманин Ахмади сообщил мне, что один из его неахмадийских друг сказал ему: «Если ваши мольбы принимаются, тогда почему произошел этот пожар, и вас постигло это несчастье?» И он ответил ему, приведя различные аргументы: «А разве святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не был подвергнут различным несчастьям? И разве верующие не подвергаются несчастьям и затруднениям?» Но как бы то ни было, такие возражающие существуют. И Хазрат, обетованный Мессия, мир ему, также назидал нас, чтобы мы не стали из числа тех, кто нарушает законы Бога. Он также сказал, что несчастья и затруднения не остаются навсегда с верующими, они приходят и уходят. Так что принимайте милости Аллаха с терпением и мольбой и благими делами. И если кого-либо из вас постигает несчастье и беды, то будьте из числа тех, которые говорят: «Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун». И это есть те люди, которым Всевышний Аллах сообщает радостную весть о наградах. Когда человек говорит «Инна лилляхи», то это означает, что мы принадлежим только Всевышнему Аллаху. Так что, когда мы, увидев несчастье и потери, скажем «Инна лилляхи», то это означает, что если мы принадлежим Аллаху, то Всевышний Аллах никогда нас не погубит. А если нас постигает какое-то несчастье, то это означает, что, возможно, Всевышний Аллах хочет подготовить нас к еще большим наградам. И сказав «Инна лилляхи роджиун», мы поклоняемся Всевышнему Аллаху, чтобы из-за нас не возникло никакого препятствия на пути больших наград. И более того, о Всевышний Аллах, поклоняясь Тебе, мы просим у Тебя эти награды, и мы всегда желаем Твоей милости, так что сделай нас терпеливыми и улучшающими наши дела, и сделай нас поклоняющимися Тебе. И тогда мы создадим в себе такое состояние, тогда мы, иншаллах Та'ала, увидим большое развитие и успех общины. Враждебность врагов или их издевательства ничем не могут повредить нам, если мы имеем истинную связь со Всевышним Аллахом. Как я уже сказал, недавно здесь, на территории мечети, в 2 залах произошел сильный пожар, из-за которого был причинен большой убыток. Когда различные каналы телевидения и другие средства массовой информации распространили эту новость, то люди, которые приумножились во враждебности и злобе к общине, выразили свою радость. Об одном примере этого я уже рассказал, и они говорят: это хорошо, что горит эта мечеть. Более того, они даже говорят, что это даже не мечеть, потому что Ахмади не являются мусульманами,
и горит их место поклонения. Более того, они сначала выразили свою радость, а потом они выразили свое сожаление, почему сгорело только 2 зала, а не сама мечеть. Вот таково состояние некоторых мусульман в настоящее время, но не все мусульмане такие. В некоторых местах мусульмане выразили свое сочувствие. Из одного места пришло сообщение о том, что мусульмане выразили свое сочувствие следующими словами: «Нам очень жаль, что сгорела часть вашей мечети». И они также сказали: несколько месяцев назад в результате пожара наша мечеть тоже сгорела, и много месяцев она была закрыта, и открылась только несколько дней назад. Некоторые, не знающие нас, англичане, тоже сказали, что это плохо. Это потому, что в некоторых местах распространилась сильная ненависть к мусульманам. Но наши соседи и те люди, которые знают общину, сами ответили этим не мусульманам и мусульманам не Ахмади, и они им сказали: вам должно быть стыдно за то, что вы говорите, потому что ахмадийская мусульманская община является такой общиной, которая следует истинному учению ислама. И затем различные телевизионные каналы в мире тоже сообщили об этом событии. И другие средства массовой информации мира тоже сообщили об этом. Так, например, они сообщали, что в самой большой мечети Европы произошел пожар. И затем они рассказали об общине. То есть в результате этого инцидента информация об общине широко распространилась. И хотя мы испытали сожаление в связи с этим, мы проявили терпение, и мы тоже произносили «Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун». Но Всевышний Аллах даже во время такого убытка и во время испытания, поднимая людей в защиту общины, показал, что Он с нами. Что было причиной этого пожара, до конца неизвестно даже полиции. И хотя они ничего не сообщили, но наиболее вероятно, что этот пожар начался со склада, расположенного рядом с кухней, на котором хранились пластиковые и другие вещи. Из-за этого начался очень сильный пожар, который распространился по деревянному потолку и по воздушному коробу кондиционеров. Но как бы то ни было, все это указывает на слабость сотрудников, ответственных за организацию работы мечети. Им необходимо читать истигфар и спрашивать прощения у Всевышнего Аллаха. Им следует много читать истигфар. Пожар был настолько сильным, что убыток мог быть намного больше. Сами пожарные сказали: вы понесли очень маленький убыток, потому что при таком сильном пожаре, когда температура превышала 1000 градусов, мог быть нанесен очень большой урон, но он оказался намного меньше. Я уже рассказал о том, как Всевышний Аллах посредством Ахмади оказывает влияние на наших противников. И печатные СМИ тоже всегда ищут сенсационные новости и имеют привычку преувеличивать. Когда произошел пожар, пришел один журналист и взял интервью у нашего пресс-секретаря. Поскольку не было разрешения заходить на территорию мечети, он взял интервью, стоя на дороге рядом с мечетью. И он задал ему вопрос: какие у вас отношения с соседями и что они думают о случившемся. В тот момент, когда он задал свой вопрос, подъехала машина, и из нее вышла женщина-англичанка и сказала: «Я ваша соседка, я живу недалеко от вашей мечети», и она предложила свою помощь. Пришло также много других людей, например, пришел представитель церкви, и журналист, услышав мнение соседей непосредственно от них самих, сказал: «Я получил ответ на свой вопрос, и теперь нет никакой необходимости в вашем ответе на него». А вот видите, с одной стороны, есть такое поведение людей, большинство из которых не являются мусульманами, а с другой стороны, есть некоторые мусульмане, которые выражают свою радость, и, издеваясь над нами, они произносят «Субхан Аллах», «Свят Аллах». Да, сегодня они произносят «Субхан Аллах», и этим они возбуждают ревность Всевышнего Аллаха.
Пусть они, издеваясь над нами, и произносят Субхан Аллах, но скоро мы, построив еще более лучшие и красивые залы, будем произносить истинные слова Субхан Аллах и говорить также Маша Аллах, так пожелал Аллах. Как я уже сказал, испытание является обычаем Аллаха. Я также сказал, что еще неизвестна причина этого пожара и как все это произошло. Но если это произошло в результате какого-то заговора или в результате баловства, то из-за такого рода вещей развитие общины не может остановиться. Но, как я уже сказал, люди, ответственные за организацию работы мечети, должны посмотреть на свои недостатки и глубоко поразмышлять над ними. И этот инцидент должен стать предостережением для них. Как я сказал в своей праздничной проповеди по случаю праздника Идуль-Адха, разжигание огня и нанесение ущерба совершается с той целью, чтобы воспрепятствовать осуществлению миссии пророка и его общины. Но враги не могут достигнуть в этом успеха. Даже если у кого-то было плохое намерение, и в результате этого причинен небольшой убыток, то Всевышний Аллах сообщает радостную весть терпеливым. Еще со времени Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, начались заговоры и разжигание огня. Но какие последствия этого? Очевидно, что община повсюду развивается. Есть физический огонь, но есть еще один огонь, огонь зависти, злобы и вражды. Да, очевидно, что сгорело здание, прилегающее к мечети. Но, как я уже сказал, если Аллаху будет угодно, наш убыток будет восполнен. Если Аллаху будет угодно, то мы станем получающими часть благой вести Всевышнего Аллаха, и наше терпение и мольбы сделают так, чтобы прибудем в тени Божьего объятия. Но из-за этого физического пожара разжигается огонь зависти наших противников. Как я уже сказал, есть много людей, испытывающих радость из-за этого пожара. И вместе с этим они сожалеют о том, что мечеть не сгорела, и мы понесли такой маленький, а не большой убыток. То есть тот физический пожар, который был разожжен против нас, сжигает противников Хазрата Обетованного Мессии мир ему в огне их зависти, ненависти и злобы. Все дела общины не прекращались даже в то время, когда продолжался пожар. Я не говорю о делах общины за пределами Лондона или Великобритании, а говорю о том, что мы продолжали делать свою работу в самом Лондоне. Да, некоторые наши сотрудники, безусловно, испытывали беспокойство, но, как я уже сказал, мы испытываем некоторую жалость из-за понесенного убытка. Но не надо позволять этой жалости полностью овладеть вами. Большая часть МТА, Ахмадийского мусульманского телевидения, тоже находится в этом здании. В тот день по программе в прямом эфире должна была выйти программа «Путь к наставлению». И поскольку сотрудники МТА увидели, что они не могут попасть в студию МТА, поэтому они приняли решение показать какую-то старую запись этой программы и не будут транслировать ее в прямом эфире. А когда я узнал об этом, я им сказал: нет, программа выйдет в прямом эфире в мечети Фазл. Ничто не должно помешать выходу этой программы. Они не должны были сами принимать такое решение, не посоветовавшись со мной.
они должны были немедленно спросить у меня, что делать с этой программой, чтобы она вышла в прямом эфире. Проявив отчаяние, они намеревались не выпускать эту программу в прямом эфире. Если бы в тот день эта программа не вышла в прямом эфире, то таким образом не только мусульманам, но и всему миру было бы дано послание о том, что из-за этого пожара вся наша система разрушилась. В то время как ничего подобного не произошло. И таким образом программа «Путь к наставлению» вышла в студии, расположенной на территории мечети Фазл. И на эту программу в прямом эфире звонили люди и получали ответы на свои вопросы, которые дали им успокоение. Наша обязанность состоит не в том, чтобы из-за убытка мы отчаивались и, оставив свои рабочие места, стояли и смотрели на это зрелище. Они должны были заниматься своими делами, более того, они должны были немедленно найти возможность работать в другом месте и оставить все остальное на Аллаха. В те дни Мир Махмуд Ахмад Сахиб находился еще здесь, но он мне рассказал, что когда они переехали в Рабву после переселения из Индии и стали заселять Рабву, в то время финансовое положение общины было слабым, и перед ними стояла большая задача построить новый город, построить здания общины и мечети. То есть на ровном месте они должны были построить целый город. Они должны были с нуля построить новый город. В то время, когда была построена мечеть Мубарак, распространился слух, что она была построена неправильно. Вероятно, речь шла о том, что для крыши были использованы неподходящие материалы, и она может рухнуть. Хазрат, обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, пришел в мечеть, чтобы возглавить молитву, и, стоя внутри мечети у двери, он сказал: люди говорят, что крыша рухнет. Посмотрите внимательно, и если то, что говорят, правильно, и крыша настолько слаба, что может рухнуть, и нам придется ее переделать, то хорошо, пусть это будет еще одним испытанием в числе других испытаний. Он сказал это потому, что в то время, после переселения, было много больших испытаний, и поэтому он сказал: пусть будет еще одно испытание в числе других испытаний. Только те люди, которые знают о финансовом положении общины в то время, могут представить себе, каким было это положение. Потому что если сравнить наше сегодняшнее положение с положением в то время, это будет очень большая разница. Так что из-за такого рода вещей мы никогда не волновались и не должны волноваться. Если этот случай тоже является для нас испытанием, то мы должны пообещать, что мы успешно пройдем через это испытание, молясь и поклоняясь Аллаху, и доказав это своими практическими действиями. По милости Всевышнего Аллаха, Он оказал общине большую милость в финансовом отношении.
Если Аллаху будет угодно, то этот убыток будет компенсирован наилучшим образом. Каким бы образом ни был нанесен этот ущерб, и кто бы его ни причинил, было ли это из-за наших слабостей и недостатков, или это произошло в результате случайного инцидента, по какой бы из этих причин это не произошло, мы восстановим это здание в еще более красивом виде. А пока нет никакой необходимости создавать для этого какой-то особый фонд. Но люди без создания такого фонда уже начали присылать деньги. И особенно дети, они начали совершать пожертвования на это. Никто им ничего не говорит, но они сами предлагают деньги из своих копилок. И они не только предлагают, но и более того, они уже отправили их. И таким образом они пожертвовали все свои деньги, которые были у них в копилках. Одна 7-летняя девочка спросила у своего отца об этом инциденте и сказала: «В этих залах мы проводили различные мероприятия, ели, играли, поэтому теперь мы должны сделать свой взнос для восстановления этого здания. Поэтому все свои деньги, которые я копила, я отдаю на это». И она принесла свою копилку. Так что, когда маленькие дети общины имеют такую твердую решимость, никто не должен впадать в отчаяние. И эти незначительные убытки ничем не могут повредить нам. Кроме этого, наши соседи тоже стараются выполнять свои обязанности. Амир Сахиб сообщил мне, что он получил сообщение от завуча школы, расположенной рядом с мечетью, что дети этой школы хотят собрать деньги для восстановления этого здания. Этот образец высочайшей нравственности, который показывают не мусульмане, на самом деле должны показывать мусульмане. Согласимся ли мы с их предложением или нет, это другое дело. Но тем не менее, они выразили свои чувства, и мы должны ценить эти чувства. Как я уже сказал, пожар был настолько сильным, что некоторые железные конструкции расплавились и переплелись между собой. Но, несмотря на это, некоторые офисы остались неповрежденными, и все их документы остались целы. Например, офис завещаний, офис суда общины и также другие офисы. И офис МТА, в котором было очень ценное оборудование, тоже уцелел. И начиная с сегодняшнего дня, по милости Всевышнего Аллаха, мы начинаем в них работать. Этот офис МТА находился совсем рядом с теми залами, которые сгорели в результате этого пожара. Поэтому, когда мне сообщили об этом, у меня тоже возникло беспокойство. И я начал усиленно молиться о спасении от огня. Потому что если бы огонь дошел туда, то это означало бы, что огонь мог бы дойти до самой мечети. Но Всевышний Аллах проявил свою милость. Библиотека МТА была потеряна, но 70% ее уже было сохранено в другом месте. И также та часть библиотеки, которая связана с переводами, тоже сохранена почти на 100%. По-моему, потеряно несколько записей, посвященных различным визитам. И это не такая большая потеря, которой можно сказать, что мы потеряли свою историю, потому что избранная часть записи об этих визитах тоже сохранена. Спасение от огня студии МТА является чудом, потому что огонь остановился совсем рядом, уничтожив даже крышу соседнего помещения. Или можно сказать, что Всевышний Аллах дал возможность пожарным остановить огонь. И также зал Тахир-холл и вся мечеть полностью остались целыми и невредимыми, как я уже сообщил об этом. И теперь вы сами это видите. Также Всевышний Аллах уберег нас от человеческих потерь. Один человек работал в библиотеке, и он совсем не знал, что происходит. А когда он закончил свою работу и открыл дверь, черный дым ворвался в комнату. Он рассказал: «Я очень сильно испугался, побежал к выходу, и поскольку дым был черным, ничего не было видно, и я начал задыхаться. Я на ощупь по стене с большим трудом дошел до выхода. Силы уже покидали меня, я задыхался и, молясь, думал о том, что Всевышний Аллах сказал Хазрату обетованному Мессии мир ему, что огонь является нашим слугой и даже слугой наших слуг. Поэтому ты можешь спасти меня». Было 2-3 момента, когда я чуть не упал. Хазур поясняет:
Если бы он упал, то он полностью бы сгорел, потому что там была очень высокая температура. Но он, проявляя смелость, продолжал идти дальше, пробираясь сквозь дым, и когда он подошел ближе к двери, он увидел свет. А когда он прополаскивал свой рот, чтобы очистить горло, он увидел, что вода была черного цвета. Всевышний Аллах спас его из этого положения чудесным образом. Это является для него большим чудом. Если бы он промедлил там еще на несколько секунд, то он сгорел бы в этом огне. Но Всевышний Аллах оказал большую милость. Завистники будут увеличиваться в своей зависти, поэтому мы должны уделять особое внимание молитвам. И мы должны читать молитву «Рабби куллу шайн хадимука, Рабби фахвазна фансурна вархамна». «О Владыка наш, каждая вещь подвластна Тебе, о Владыка наш, защити нас и помоги нам, и будь милосерден к нам». Также надо читать молитву «Аллахумма инна наджалука фину хурихим, банаузубика мишурурихим». «О Аллах, мы просим Тебя наполнить сердца наших врагов страхом от Тебя и просим у Тебя убежища от их зла». И также еще одну молитву «Раббана атина фидунья хаснатан, ва фил ахирати хаснатан, ва кина азабан-нар». «О Владыка наш, даруй нам в этой жизни благо и в жизни будущей благо, и спасти нас от наказания огня». Если этот инцидент произошел по причине нашей некомпетентности и наших недостатков, то нам необходимо очень много читать истигфар, чтобы Всевышний Аллах в будущем даровал нам способность выполнять свои обязанности наилучшим образом и удалил наши недостатки. И если это является испытанием для нас, то молиться о том, чтобы Всевышний Аллах дал бы нам возможность успешно пройти через него. И Он даровал бы нам еще больше своих наград, и чтобы Он причислил нас к числу тех терпеливых, которым Он сообщает благие вести, и чтобы мы увидели еще большее развитие общины, чем раньше. После пятничной молитвы я проведу заупокойную молитву у нескольких членов нашей общины. Имя первого из них – Махмуд Ахмад Мубашир, Дервиш Кадьяна. Он был сыном сподвижника обетованного Мессии, господина Чодри Гулама Мухаммада. Он скончался 18 сентября 2015 года в возрасте 97 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Он жил в городе Саргода. В 1934 году он прибыл в Кадьян для учебы в Ахмадийском медресе. В 1943 году он служил в армии. Он посвятил свою жизнь Ахмадияту. После того, как он вышел на пенсию, по приказу второго халифа обетованного Мессии, он переехал в Кадьян и начал работать в различных учреждениях общины. Он служил заместителем главного редактора одной из газет. Кроме этого, он был председателем организации Садр Анджуман Ахмадия в городе Шааджаханапур. Он был руководителем учреждения общины по земельным вопросам, а также писал стихи. Он был поэтом и часто выражал свои эмоции в этих стихах. Он был жизнерадостным и гостеприимным человеком. Он был известен своим хорошим отношением к немусульманскому населению Кадьяна. Многие немусульмане пришли на церемонию его заупокойной молитвой. Всевышний Аллах даровал ему 4 сыновей и 3 дочерей. 2 его сына живут в Кадьяне, а остальные дети живут в Пакистане. Он был гостеприимен ко всем гостям, пребывавшим в Кадьян, независимо от того, знал он их или нет. Он провел с терпением период дервишества. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю, пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы его дети продолжили его добрые дела. Имя второго покойного, уважаемый господин Халид Салим Аббас Абуль-Хаджи из Сирии. Он скончался 27 августа 2015 года по причине остановки сердца. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Он был искренним сирийским мусульманином, Ахмади уже много лет. Он принял Ахмадият посредством проповеди господина Мунира Аль-Хусни в 1927 году. Он всегда совершал 5-кратную молитву и соблюдал пост. Он обладал скромной натурой и всегда говорил правду. Он был очень гостеприимным, трудолюбивым, покорным,
добродетельным и искренним человеком. Он был плотником по профессии, он был самозабвенно влюблен в институт халифата, он относился с большим уважением к системе общины и к их миссионерам, он относился с уважением и с любовью к каждому человеку. Он регулярно совершал пятничную молитву, несмотря на то, что его дом находился далеко от мечети, он был первым из тех, кто приходил в мечеть для совершения молитвы. Он очень любил провозглашать азан, он обладал большой силой, несмотря на свой пожилой возраст. Он часто пешком посещал дома пожилых мусульман Ахмади, он регулярно слушал пятничные им проповеди и затем пересказывал их людям. До самого последнего вздоха, с искренностью и преданностью, он выполнял свой обет верности. Он принимал участие в работе ежегодных съездов Великобритании и в Рабве. Все миссионеры, кто контактировал с ним, хвалили его за его примерное поведение и искренность. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. И кто из его детей, кроме одной дочери, не приняли Ахмадият? Он очень сильно огорчался по этому поводу. Пусть Всевышний Аллах даст возможность остальным его детям принять Ахмадият. Пусть Всевышний Аллах выполнит его намерение относительно его детей. Он принял Ахмадият при следующих обстоятельствах. Однажды он увидел человека, который дискутировал с одним из мусульманских богословов. Этот человек о чем-то говорил с богословом, не вспоминая ему имя Всевышнего Аллаха и его посланника. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Однако в ответ богослов называл его неверным. Затем он узнал, что названный богословом неверный является мусульманином Ахмади. После этого он заинтересовался, почему богослов называл этого человека неверным, в то время, когда тот говорил с ним, упоминая имя Всевышнего Аллаха и его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Позднее он связался с мусульманином Ахмади и получил полную информацию об Ахмадияте. Со временем он обрел знания, и Всевышний Аллах одарил его возможностью принять Ахмадият. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. Третий покойный, по которому будет прочитана заупокойная молитва, мусульманин Ахмади из Сирии. К сожалению, я забыл его имя. В настоящее время в Сирии идет страшная война. Он был ранен осколками бомбы и скончался. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. Молитесь за улучшение положения в Сирии. Пусть Всевышний Аллах улучшит их положение. Пусть Всевышний Аллах образумит мусульманские страны, чтобы они прекратили убивать друг друга и стали истинными мусульманами, и чтобы они стали милосердными по отношению друг к другу. Пусть Всевышний Аллах даст им возможность принять имама времени. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر